Привет, дорогие фордоводы! После долгого перерыва мы возобновляем наши регулярные передачи. Пару месяцев я тут выпадал из строя, здоровье, операции, в общем, все хорошо. Теперь опять будем делать регулярные выпуски. Здравствуйте. Ответьте на вопрос, который ищу долго и давно. То, что стучит и дизелит, это понятно. А вот когда начинаю ехать, стук мотора сразу пропадает. Это тогда что? Одни мне говорят, что в поршневое дело, другой мастер говорит, что это виновники шестерни, они же ванус. Имеется в виду муфта VCT. Кому верить? Если проблема в поршневой, то должен ли стук пропадать, как только трогаюсь с места? Или оно стучало бы постоянно? У меня пропадает, хоть на холодную, хоть на горячую. А вот стоя на месте, тарабанит постоянно. Так, смотрите, давайте сразу насчет шестерней. Шестерни, у них звук уж очень характерный. И спутать их с характерным вот этим вот дизельным грохотом Сигмы все-таки нельзя. Я уже как-то про это рассказывал. Все-таки, они, во-первых, стрекочут, они быстро проходят. То есть, если стрекочут муфты, то этот стрекот, он очень громкий, его прям невозможно не заметить. Еще раз говорю, на что он похож. Он похож на, когда в вращающееся велосипедное колесо со спицами вставляют какую-то трещотку, трещалку. Вот это очень похожий звук. И длится он, это счет идет на секунды, то есть там, максимум 10 секунд он потрещит и перестанет, и только на холодную. Потом он не возникает, его не слышно. А поршни грохочут всегда. Пропадают ли они тогда, когда вы нагружаете мотор? Немножко снижается. Во-первых, немножко снижается, а во-вторых, вы даете обороты, и там уже сливается с общим звуком мотора, и уже конкретно этот звук расслышать уже труднее. Поэтому, я могу сказать одно, что это крайне маловероятно муфты, да, А классический ли это стук поршней Сигмы или нет? Весьма вероятно, что да, но точнее уже, если бы эта машина была передо мной сейчас, я бы сказал совершенно однозначно, но надо послушать. Вопрос Антону, а точнее два. Первый фокус 1.8 ZTEC. При переключении с первой на вторую иногда бывает хруст. В 3 разных сервисах разные проблемы озвучивали. Сказали, нужно кулису с тросами менять, в другом сказали, что недовыжим сцепление, и нужно смотреть уже конкретно каждый узел. Но от себя добавлю, что даже при медленном отпускании сцепления, где-то на 1-3 хода ощущается легкий удар, хотя сцепление выжато где-то на 70%, а в одном сервисе сразу предложили капиталку коробки, сказали, что уже все, хана ей. Смотрите, хруст и только на одной передаче, на самом деле я соглашусь с этими ребятами, которые сказали, что хана ей. Потому что если бы у вас была проблема со сцеплением, то хруст бы был ровно одинаковый, ровно на всех передачах. То есть, если бы у вас был не бывает так, что недовыжим на одной передаче есть, а на другой передаче его нет. Правильно? Логично? То есть, если проблема только на одной передаче, то проблема именно с этой передачей, то есть внутри коробки. Дальше. При трогании машина подергивается. Каждую передачу приходится крутить чуть выше, чтобы не было подергивания после переключения. Да и в целом стало трудно идти на обгон. К электрику еще не обращался, надо обратиться. Грешил на свечи, поменял, но дело было не в них. Топливо заливаю на проверенной заправке, так что думаю, что тоже не в нем. Что может быть? Все остальное. Датчики, форсунки, состояние двигателя самого. К сожалению, слишком расплывчато. Причин, по которым машина плохо тянет, очень много, и просто их брать и перечислять вам это все равно не поможет. Так что все-таки придется обращаться к специалистам. Насчет коробки, я вам сказал. Второй раз выходит из строя датчик наддува воздуха, который в воздухании. В чем может быть причина? 3-й фокус, 12-й год, 105 сил, пробег 130. Скажу так, на моей памяти еще ни на одном фокусе не вышел из строя этот датчик, про который вы говорите. Только он не датчик наддува, это датчик расхода воздуха называется правильно. МАФ. Поэтому мне кажется, что вам надо как-то, во-первых, уточнить, что он действительно выходит из строя, так, этот датчик, а не какая-то другая причина. А вообще я бы советовал
внимательнейшим образом проинспектировать корпус воздушного фильтра и вот это место, где стоит этот датчик. Потому что у нас как-то, я, по-моему, даже рассказывал про такую машину. Очень была у нас сложная история, которой мы очень долго искали причину. Когда кусочек резинки уплотнительный завернулся и затенял этот датчик. Ну и как бы он работал, но давал неправильные показания. Так вот, вы там повнимательнее посмотрите, чтобы все было так, как должно. Может быть, какой-то другой фокус возьмите для сравнения. И внимательно проинспектируйте вот это место, воздухан, канал вот воздушный, через который этот датчик работает. Потому что вообще этим датчиком ломаться категорически не свойственно. А вы говорите, что вы уже там третий меняете. Здесь что-то явно очень сильно не так. Здравствуйте, у меня фокус первый, 4-й год. Россия, 1.6, 8 клапанов. То бишь двигатель называется Ракам. Приводной ремень сползает с натяжного ролика на 4 мм наружу. Подскажите причину. Ремень менял, на роликах и шкивах люфта нет. Люфта там может и не быть. Но проблема действительно у этих Ракамов такая и есть, что у них сползают ремни. И, к сожалению, тоже какого-то такого прям хорошего решения нету. Надо менять в сборе всю эту корягу, потому что ролики отдельно на него не идут, а идет только вот этот весь кронштейн, который у него на морде стоит, на котором эти ролики крепятся, вместе с роликами. Стоит он, да, немножко дороговато, особенно для первого фокуса. Но вот радикального, качественного решения другого я сказать не могу. Либо какой-то вот адский колхоз, либо вот по-хорошему покупка кронштейна с роликами и замена. Добрый день всем, Антон. 2007 год, дорестайл, 2 литра механика, на холодную запускаю, обороты падают до 300. Троит, мигает аккум. Через 2 секунды выходит на прогревочный оборот. Заслонка чистая, аккум заряжен, что делать? Ну, если вы прям 100% уверены, что она чистая, то тогда надо как минимум попробовать ее почитать. Там, не знаю, по ошибке ничего не написано, мало, может все-таки что-то есть еще. Вот. Если больше ничего нету, то вполне возможно, что заслонка просто уже износилась до такой степени, что уже и промывка ей не помогает. Про это тоже мы неоднократно говорили. Есть народное средство с просверливанием отверстия в дросселе. Несмотря на то, что я в целом небольшой сторонник колхоза, но в таких ситуациях, когда если понятно, что заслонка все равно уже конченая и особых вариантов нет, что либо с ней мириться, либо выбрасывать и ставить другую, то можно, конечно, и просверлить. Но это вы сначала погуглите вот эту вот тему просверливания отверстия в дроссельной заслонке двигателя Duratec HE, потому что там надо точно знать, какое сверло. Я уже не помню, по-моему, что-то типа 0,8, но лучше уточнить, спросить у интернета, там найдете инструкции по этому поводу. Заменил сцепление на третьем фокусе АКПП 1.6, после чего выскочила ошибка на заднюю передачу, и она не включается. Но если вы это сцепление не своими силами меняли, очевидно, надо обратиться к тем, кто это делал, и разбираться. А так вообще скажу вот что, о чем тоже неоднократно говорю, что как понять проблем сцепления или проблем TCM. Сцепление, их две муфты. Каждая муфта работает на свой ряд. Одна работает на ряд 1, 3, 5 передача, вторая работает на задняя 2, 4, 6. Если у вас плохо включается весь ряд, то это однозначно проблема сцепления. Если у вас остальные передачи из ряда включаются, а одна передача не включается, это практически наверняка проблема TCM. Но это для общего развития, а чтобы разобраться с машиной, надо, так сказать, общаться с теми, кто чинил. Это вроде бы тоже достаточно логично. А вот вопрос интересный. Значит, в ходе замены втулок стабилизатора передней подвески мне пришлось снять 2 детали. Дальше идет их финиш, а я вам скажу словами, что это такое. Это фигурные шайбы, которые держат заднюю часть подрамника, у которых в передней круглой части проходит основной болт подрамника, а сзади 2 маленьких болтика крепятся к лонжерону. Итак, значит, пришлось снять 2 вот этих вот детали. При постановке их обратно, когда закручивал 2 задних болта, они, едва затянувшись, вдруг перестали затягиваться и начали проворачиваться. Такое ощущение, что у меня оторвались приваренные изнутри гайки. Теперь вопрос. Для чего там вообще эта хлипкая деталь? Подрамник висит на здоровенном болте, вкрученном в закладную кузову. И что можно предпринять для исправления этой ситуации? И надо ли ее вообще исправлять? Речь про второй фокус. Правильно, спасибо за ответ. Так вот. Значит, во-первых, один момент.
Это вот к вопросу, кстати, об ответственности ремонтников тоже, значит, и о ломающихся болтах. Есть такое общее мощное правило. Сломалось на откручивании, слесарь не виноват. Сломалось на закручивании, однозначная вина слесаря. То есть, если вы их сломали собственными руками на затягивание, то винить кроме себя некого. Значит, перетянули. Потому что вот не чувствуете руками, пользуйтесь динамкой, как говорится. Ну так вот, это было лирическое отступление. Теперь, для чего там вообще эта хлипкая деталь? Эта хлипкая деталь на самом деле очень нужная и стоит на всех машинах, у которых есть подрамник. Сделана она вот для чего. Поскольку вот этот вот, как вы пишете, здоровенный болт, на котором висит подрамник, на него нагрузки передаются, называется это слово, консольно. То есть у него одна часть вкручена в кузов, а вторая, длинная, висит в воздухе. И фактически подрамник работает на этом болту как на рычаге. То есть он его пытается во все стороны. То есть когда машина едет, подрамник же испытывает нагрузки продольные, поперечные. Он на этом передает эти нагрузки на этот болт. А болт крепится только одним концом, вторым концом не крепится. Что может произойти? Во-первых, увеличиваются вибрации. Во-вторых, при постоянных вот этих сильных нагрузках, болт рано или поздно может даже и сломаться без этой штуки. А вот эта штука, хотя она кажется и хлипкой, она выполняет очень важную вещь. Она фиксирует вот эту вот свободную верхнюю часть этого болта. И получается, что болт у нас крепится уже не на одной точке, а на двух. То есть в резьбе и на этой шайбе. И таким образом вот эти вот нагрузки консольные с него снимаются. То есть он разгружается от этих нагрузок. Соответственно, меньше вибраций, страховка. То есть он никогда при таком раскладе не сломается. Вот. И хоть деталь и хлипкая, но тем не менее вот эту функцию она свою выполняет. Поскольку сейчас вы эти болты закрутили, и эта шайба держится, как бы сейчас ездить вы можете. Но рано или поздно вы или кто-то другой туда полезет и столкнется с необходимостью эти болты открутить. Открутить их не сможет, потому что гайки проворачиваются. То есть вопрос этот решать все равно придется. А решать его как? Очевидно, то есть надо удалять эти закладные и ставить туда новые гайки в это место. Как вы это будете делать, тут уже как бы есть определенные секреты фирмы. Вот. Если есть техническое мышление, справитесь с этой задачей.